Учитель, скажи, теперь я достаточно силен! Известно ли тебе, как я жил все эти годы там, куда не проникает ни единого солнца? За 3 года бесконечной песни не было ни единого мгновения, когда бы я не думал об учителе. О том, почему он так поступил со мной, не дав мне ни единого шанса объясниться и вымолить прощение. И теперь ты говоришь, будто все это воля судьбы! Теперь я наконец понял. Ничто не имеет значения, кроме осуществления моих желаний. Судьбы же вовсе не существует. А если она и есть, то ей предстоит быть побранной моей пятой.